отбито. Блять, пиздец! Опять, ёбаный в рот. Авария, нахуй, и мне въебал. Свободник, ну, клиент так странно относится, типа в теме, типа, знаешь, что он кого вообще гуру. В той области он ходит в шортах и карго, знаешь, с карманами. Ух ты, ёб твою мать. Копать. На красную налево нельзя. Ёбаный в рот. Опа, обеспечивалась охраной для завода самым лучшим из всех текущих рынков. Раньше сейчас является недвижимость, которая даже в кризисные годы больше, чем на 10-15% падает. В России это там недвижимость в больших городах. В миллионниках. Говори когда. Сейчас. Давай. Цепили на... Пробку на ходу махали мне шапками. Ребята почти все знакомые. Я тоже козырял, не убавляя шапку. Куда он пошел? Им играть на днях с гостиным двором. Ебанулся, Там 3 что ли? кубических каравана. Видел, выставили Да, объединенную видел, я что команду. остановился. Пидорас! Такая вот иногда бывает. Блять, сука! Пидорас ебаный, блять! Сука!
он перевернулся? Конечно, нахуй. Не заметит никто. Все тот же. Шлагбаум. Что скажешь? Спросил дядя Коля. Он выглядел угрюмо. Мы обшарили этаж и заняли позицию. Лестница здесь была точь-в-точь такая. Село Отрошка оно называлось. А потом вот эти промышленные предприятия стали строиться тут. Вот здесь. Ого, что случилось? Провалился. Ни хрена себе. Как в Воронеже КамАЗы проваливаются. Да ты понимаешь, это же видишь, прямо на глазах, ёп. Пипец вообще, я такого не видел ни разу. Там люк. Я просмотрел, короче, в люке что-то, ну как-то он, это... Там что, уже еще что ли машина? Там еще машина, она из-за нее все, блядь. Нет? Да. Ее занесло, она бьет КамАЗ нахуй, а сзади ехал автобус, и автобус плюсом еще в это бьется, загорелся. Автобус загорелся? Автобус загорелся. Автобус, пойди, на газу еще. Не знаю, вряд ли. Мы сейчас на кладбище стояли, и этот автобус нас пошел с людьми, нахуй. Двухэтажный, да? Не, Это пазик. Что ж не видишь? Блять! Прости, Господи, а. Брус? А чё? Не попал у нас? Мудень, блядь.